Сегодня в Оше проходит региональная конференция, посвященная управлению и развитию внутреннего орошения в рамках АТР. Представители правительства в своих выступлениях подчеркнули, что административно-территориальная реформа направлена на упрощение управления ирригационной отраслью и повышение уровня жизни местных жителей. Новый подход подразумевает передачу ключевой ответственности за внутреннюю ирригацию Айыл Өкмөтү, который теперь становится основным координатором всех мероприятий, связанных с водоснабжением. Айыл Өкмөтү несет ответственность не только за техническое обслуживание каналов и поддержание их в рабочем состоянии, но также за организацию поставки поливной воды фермерам, что позволяет оперативно и качественно решать возникающие проблемы. Эми боюнча 67% гана суу менен камсыз болуп тур. Жалал Абад областы, ошол эле мезгилде Нарын областтары 95% суу менен бардык жери камсыз болгон. Участники конференции делились опытом и результатами внедрения новых подходов к ирригации в своих регионах. Так, глава Айыльного аймака Мырзаке Талантбекулу Руслан представил конкретные достижения в улучшении внутренней ирригационной инфраструктуры и предстоящие мероприятия. По его словам, эффективное управление и финансирование будут во многом способствовать улучшению сельского хозяйства региона. После того, как произошли ряд изменений и дополнений в Водном кодексе, для нас открылось много путей в решении проблем, касаемых ирригации. Вообще, в наш Айыльный аймак Мырзаке было инвестировано более 5 миллионов сомов из местной казны, а также из фонда районного развития. На эти средства мы намного улучшили ирригационную систему нашего Айыльного аймака. А также хочу отметить, что в рамках АТР увеличился бюджет местной казны. А глава Айыльного аймака Зулпуев Данияр Таджибаев поделился успехами и будущими планами в управлении ирригацией. Он подчеркнул, что новый подход позволяет Айыл Өкмөтү более активно участвовать в организации работ, связанных с орошением, и принимать конкретные меры по улучшению системы водоснабжения. Подход не ограничивается одной лишь передачей ответственности. Это многоступенчатый процесс, включающий обучение, внедрение новых стандартов и консультирование. На сегодняшней конференции мы смогли рассказать и поделиться своим опытом в снабжении наших сельчан водой. А также мы открыли муниципальное предприятие, которое будет регулировать чистую воду, а также снабжать поля водой и следить за чистотой в нашем Айыльном аймаке. Наша главная цель – обеспечивать население вовремя водой и решение проблем, связанных с питьевой водой. Глава Айыльного аймака Кыргызата Мухаммед Эшполотов представил преимущества цифровизации в управлении ирригацией. Благодаря цифровизации процессов сельские управленцы получили доступ к более точной информации, что помогает более эффективно организовать подачу воды и контролировать ее использование. На сегодняшний день цифровизация – это требование нашего времени. Раньше проблемой было собирать оплату за питьевую воду, а сейчас мы подключили систему биллинг. И если раньше мы собирали только 45% оплаты, то сейчас этот процент достиг 95%. В данном приложении есть все разделы и удобно для использования. На завершающем этапе мероприятия участники конференции обсудили дальнейшие шаги по внедрению новой модели управления ирригацией. Проект улучшения управления поливной воды продолжает поддерживать местные администрации, обеспечивая их инструментами для эффективного контроля за водными ресурсами. Этот проект помогает Айыл Өкмөтү быть не только исполнителем, но и стратегическим планировщиком в развитии ирригационной системы. Это является важным шагом для устойчивого роста сельского хозяйства в Кыргызстане. Нагима Бакаева, Мунарбек Арзыбекулу, город Ош.